Тебе Берсерк просил передать. Я. Эй. Сейчас посмотрим. Я хорош, сик, Посмотрим. свеж, стейдж, летит кэш. В тебе нету стиля, в тебе нету вайба. Ты не шаришь, поц как светить, ебальник гай. Живый стильный, словно молдаванин. Шоу голос улиц, ты не сдал заявку. Даю на биты и выступай сильнее, чем у твоей бабы. Годы похоронили Димона. То у него, если честно, очень охуенно построенная техника. Этот бой the best. В первый гвоздь твою крышку гроба. Раунд. Да, но в батле помимо техники еще важно быть в теме и правильно доносить до окружающих. Такая нелепая телка справа. Потише, потише, горяченький. Ты не стикофингас только потому, что у тебя липкие пальцы. Киргизский скепта Да бородатый Эминем. батлы сказал, that's not me. Но я трудных врагов уже трахнул. Теперь у меня только с легкими батлы. Его стилек мне нравится больше. Видимо, сегодня мне не подфартило. Где? Чем ты давал? Спасибо, но не зачем. Ты импульсивная девочка. Господи, ты видел этого диджея? У тебя MC, биполярочка. Будем сайбер, камон, братан. Выложим в сеть на мой... Ну что за рэп, а то он тут есть. Это значит, что есть. Фит-клип, теперь релиз пишем. Киргиз не тащит, киргиз лежит. Раунд! Эти телки. Нахера они там стоят еще? Я этому Да, думаю, ты согласен со мной, что выиграл тот чувак, что в очках? звон, блядь. Как по мне, так победил тот чувак, что в очках, он как бы более убедителен был и в то же время техничен. Нету смысла смотреть весь батл, но если судить по первому раунду, то его выиграл он. Да, да, еще от себя я могу сказать, что я очень рад тому, что рэп бывает разный, и он есть на всем земном шаре. Да, чё, все нормально. Спасибо вам, парни. Делайте дальше своих дел. Да, ребята, да, понравилось, отлично.